Вы когда-нибудь задумывались, почему днище корабля всегда красят в красный цвет? Почему не в любой другой цвет? Видите ли, когда корабль выходит в море, к нему прилипают морские организмы, такие как ракушки, черви и водоросли. Это увеличивает вес корабля, снижает его скорость и вызывает задержки в доставке грузов. Вот почему днище корабля красят противоптичьим материалом, который отпугивает морских организмов. В эту краску добавляют оксид меди, который имеет красный цвет, и днище корабля становится красным. Поставь лайк и подпишись.